кручусь и там, и тут, круче становлюсь день ото дня. Как же пережить, что зрители идут и все несут цветы не для меня? Где цветы? А хапок сто привык я собирать. Где цветы? О, мой соперник, кто же ты? Я скажу, не для того меня скормила монстра, чтобы я не получил свои цветы. Здравствуй, Николай, а я твой брат-близнец. Знаю тебя, рука легка, песенку споешь, и всем цветам конец, и больше в зале ты не известна. У меня друг Николай, сегодня юбилей. Я решил твой лик прикинуть на себя. Знаете все, сегодня Басков — это я. Не надейся, несмотря на то, что ты юбиляр. Выше руки все! Потанцуем. А цветов-то нет. Но потому что рано еще. Как люблю я получать цветы от милых дам. Их букет есть доказательство любви. Хочешь, друг, один букетик я тебе отдам. Нет, родной, сегодня все цветы твои. Ла-ла-ла, лай-ла-лай, лай-ла-лай, лай-ла-лай. Нет, родной, сегодня все цветы твои. Все цветы твои! С юбилеем! Владимир Винокур! Николай Басков! Народный оркестр России! Ла-лай-ла-лай-ла-лай! Спасибо! Вот так спасибо. Вот. Спасибо! Ла-лай-ла-лай-ла-лай! Все цветы ему! Но я вас всех запомнил, не волнуйтесь! Коля, потом разделим пополам, я не жадный. Да не, надо и Михайлову что-то дать, а то он без цветов сидит. Да, родной, сегодня все цветы твои! Спасибо. Бурные аплодисменты все виновнику. Вообще, Володь... Ничего, что я в этой фигне останусь. Не, ну, краска, краска дешевая, но парик ничего. Ну, а танец? Танец, да, отлично вообще. Знаешь, вообще я тебе хочу сказать, ты уникальный человек. То, что спасибо, все говорят... Спасибо за правду. Да, просто у меня хороший вкус, все это у знают. Тебя, да, но если... что, про Волочкову? Нет, я просто так. А что? Не-не-не. Нет, я тоже знаю, у тебя дочка Настя, тоже зовут Настя. Ну, вы служили, потрясающая, да. Балерина, тоже балерина. Да, вы служили в Большом театре вместе. Володь.
Ты знаешь, мы с тобой хотели поговорить о том, что помимо твоего творческого юморного потенциала, ты еще потрясающий певец. Да я трясусь все время, когда пою. Ничего, зато зрители от смеха трясутся в этот момент. Вот, поэтому я предлагаю что-нибудь спеть такое. Пою. Русское, красивое, народное. У меня за кулисами Оганесов есть. Потрясающий музыкант. Человек-оркестр. Народный артист России Левон Оганесов. Левон Оганесов? Мой партнер. Много-много лет мы работали вместе с Левочкой. Левик, я сниму эту фигню, я положу тебе на... Нет, ты можешь надеть, кстати. Но, кстати... Дорогой Вовик, во-первых, поздравляю тебя с таким маленьким юбилеем. Я это прошел 8 лет назад. Давай споем, как 33 года назад живьем. Ну, тогда я пойду, я еще не родился. Колька, вот там несут цветы. Угадай, кому? Конечно, тебе. Кому? Такие представительные мужчины только тебе могут нести цветы. Это мой друг. Это твой друг. Мой друг Аллу Алханов. Аплодисменты. Благодарю вас. Спасибо, что не Коля. Нет, и вот еще один будет. Коля, это тебе. Спасибо. Впервые, не густо. А я Михайлову подарю. Ну подожди, рано еще. Рано. Держи. Басков тебе еще никогда не дарил. Стас, не принимай, потому что для того, чтобы получить цветы, надо выступить. Ну потом, ладно. О! О! Ах ты душ. Давай. Невысоко, Лёва? Тут тенор. Посмотрите. Давай. Вот поешь мне. Что уже столько я... Ближе к народу. Ах ты, душечка, краснодевица, мы пойдем с тобой, разгуляемся, и пускай люди занят. Можно я спою чуть-чуть? Чуть-чуть. Это что ж это? По звучке дайте ему. Что за парочка? Я у нас шушу. Сейчас я, вот, да? Сейчас, давай. То не брожествой, то не братсестрой. У нас разные варианты. Закройте уши. С красной девизой. С красной девизой. А что так низко? Все аплодисменты потрясающему человеку, уникальному человеку. Действительно, так и есть. Да. С красной а потом спрашивают все время на телевидении, как вы даете дорогу молодым? Никак. Ну, не такой уж ты молодой. Я просто к чему говорю. Но зато талантливый. Талантливый, да. И с народом не поспоришь, они ж слышат. Я рвусь к ним выразить свой кстати талант. Кстати говоря, давайте поприветствуем пацана, который так долго стоит на сцене. Спасибо. Коленька, Николай Басков. С днем рождения. С днем рождения. Сейчас должен Михайлов спеть, чтобы дороже было. С днем рождения там! С днем рождения, Володя! С днем рождения тебя! Эй! Дорогие друзья, с праздником, Владимир Винокур! Дорогие.
дорогие друзья. Стас Илыч. Мы дождались. Колька уходит. Спасибо, Левочка. Леона Ганезов. Наш человек-оркестр, наш прекрасный музыкант, который много-много лет дружит со мной и работает. Я вот купил на свои. Честно. Многие приносят с концерта, а я вот как положено, настоящий, от своего сердца. 65.